Присутні в цьому залі звичайно прийшли привітати своїми подарунками, але я думаю, що самим щирим і теплим подарунком для нашого ювіляра це будуть наші щирі теплі оплески. с великой приятностью пригласить до привитального слова людей, которые сегодня уже были в нашем спортивном святі Мороза Олега Миколаевича и колесника Юрия Павловича. Под ваши щирые оплески! Добрый вечер, уважаемые друзья! Большое вам спасибо, что вы нам первым предоставили слово, потому что мы как совладельцы этого бассейна Сергея Офисенко узнали недавно, два с половиной года назад. А вообще мы за ним следим. В 80-м году, будучи студентом химико-технологического института, я за пару месяцев до Олимпиады купил билеты из Днепропетровска в Москву с надеждой побывать на соревнованиях. Правда, меня интересовала больше легкая атлетика. Ну, к сожалению, там как у нас обычно делается. За 10 дней до Олимпиады отменили въезд в Москву. Я спросил, куда можно. Говорят, в Тулу, поменяйте. Вышел на вокзале в Туле, видел, как выкидывали людей, которые хотели ехать в Москву. Я перешел на другой перрон, сел в электричку и спокойно доехал до Москвы. На соревнования не попал ни на какие, потому что не было билетов зато хорошо скупился. И через пять дней удовлетворенный уехал в Днепропетровск. А два с половиной года назад, когда нас попросили купить этот бассейн, мы как-то случайно вышли на Сергея, попросили у него совета, поддержки и получили понимание от него. Он нам посоветовал сделать все в лучших сегодняшних традициях, то есть бесхлорная очистка и так далее. И несмотря на дорогизну этого мероприятия, мы это все осуществили. Но сегодня не об этом. Сегодня я рад приветствовать в нашем городе украинцев, россиян, евреев, палестинцев, молдаван, грузин. И всех нас объединил спорт. А Сергей Фисенко в этом случае, наверное, как детонатор, который, взорвавшись своей энергией, пригласил вас всех в Днепродзержинск, объединил это с соревнованиями традиционными. И в результате мы имеем большой праздник. Я вижу, у нас какой-то банкет стоячий. А юбиляр устал. Вчера его крестили в проруби и так далее. Поэтому мы с Юрием Павловичем подготовили небольшой подарок. Я вас попрошу, внесите табуреточку. Табуреточку для именинника.

в Киев, прямо под дверь квартиры, а вот остальное не наши проблемы. Где вы, где вы его будете держать? Куда сиди сиди, посиди, сиди, раз мы тебе все подадим. С юбилеем вас, Сережа. Большое спасибо, что вы есть. Объединяйте нас, пожалуйста. А вообще, как на правах рекламы, все, кто будет отмечать здесь юбилей, будут получать, мы теперь знаем, где это делается. Будут получать в подарок такую-то бредочку. Серёжа, будьте счастливы и здоровы. Спасибо. Любили Давайте приветаем вас. Царь Криворожский, Сергей Первый. А дружина на воде проснись ты на

Ну вот с Сергеем Ильичем, просто Сережа Офисенко. я познакомился в 1972 году в декабре месяце в гостинице «Спорт» в Днепропетровске. Нас вызвали на областной сбор будущих претендентов на медали. Ну, олимпийские, наверное, придумывали. И мы жили в одном номере. Я, Сережа Офисенко и, и Эдик Некрасов из Днепродзажинска. Мы все были второразрядниками. Нас нацеливали на медали, и мы должны были их в ближайшее время завоевать для советского спорта. Вот, ну, получилось так же, <laughs> Меня и получилось так, что вначале я держал первенство и побеждал во всех соревнованиях. Потом наш днепрозажинец, кстати, тоже очень знаменитый пловец Эдик Некрасов был лучше всех нас. И мы друг друга ревновали. Вот знаете, вот кто медаль тот привез, тот. Но в 1974 году уже Фисенко окончательно выбился в лидере, победил в Украине, победил в Советском Союзе, начал побеждать в Европе, стал чемпионом Европы. Завидовал. Практически Нет, не очень завидовал и хотелось такого же успеха. Ну, что-то было не то в подготовке или каких-то данных не хватало. Вот. Потом, когда он уже прорвался на Олимпиаду, мы за него просто уже болели. Мы гордились, мы друзьям рассказывали, что я вот с ним плавал, я его так люблю и так далее. И когда он вообще улетел, как говорится, в небеса, мы его уже не видели никогда, буквально где-то в 89 году, я узнал, что Сережа собирает Советский Союз ветераном на вот эти вот старты, вот как сейчас Кубок СНГ. И удивительно мне было, когда я приехал в Киев, и Сережа плывет в бассейне Динамо, в очках, солнечно, ну как плывет, и я стою на трибуне, он остановился, а мне помахал, разница была примерно 17 лет мы не виделись. Я был счастлив, что Сережа меня заметил, потому что были трудности. Это был 89-й год, мы все его прекрасно помним. Завод ПХЗ по у нас там гнулся. Было муторное состояние, отсутствие здоровья, отсутствие денег. Вот. И когда Сережа меня так поддержал в то время, опубликовал книгу. Кстати, книга называлась его «Быстрая вода». И в этой книге он буквально несколько строчек уделил мне, как мы боролись когда-то на дистанциях. Я был горд, я был счастлив, у меня дела пошли на лад. И я до сих пор с ним дружу, и все его начинания понимаю, зная его статус. И очень рад, что к нему столько друзей приезжает, очень тепло здесь встречаются, обнимаются. И он здесь, кстати, ко мне не очень доступен, потому что много друзей, уж очень много друзей. И я представляю, если Фисенко в Европе где-то сядет, вокруг него вьются, в Америке, в Китае. Поэтому я рад, что я Сережу признимаю здесь на 50 лет в Днепродзажинске. Сережа, в связи с тем, что ты раньше меня стал олимпийским чемпионом, и вот мы в этом году слышим, что будут олимпиады для ветеранов, ну, вызываете на бой новую медаль олимпийского чемпиона по ветеранам. Кто первый? Давай.